Всем привет, дорогие гости и постоянные зрители. Наступила зима, грянули морозы, а это значит, пришло время задуматься об отопительном устройстве. И сегодня у нас есть отличный для вас вариант. Строгая, технологичная, чугунная печь-камин Everest S12P. Красивый и стильный жаростойкий чугун, ГОСТ 141285, массой в 164 килограмма, медленно нагревается, а после равномерно и долго отдает тепло в окружающее пространство. Вертикальная форма печи камина представляет собой топочную камеру и зону для хранения дров. Разделяют эти пространства вермикулитовые плиты, которые предотвращают нагрев и повышают безопасность нижней части печи камина. Большие панорамные огнеупорные стекла, которые покрывают 3/4 части топочной камеры, откроют шикарный вид и подчеркнут любой современный дизайн вашего пространства. Дверца, которая покрывает всю фронтальную часть топки, имеет чугунную ручку с регулировкой силы прижатия. Мощность печи 12 кВт. Она с легкостью задаст комфортную температуру в помещении объемом до 240 кубических метров. Печи камина серии S включают в себя изделия на любой вкус, дизайн и объем отапливаемого помещения. Вертикально вытянутая форма топки имеет два пламя-гасителя, которые препятствуют прямому выбросу огня в дымоход, за счет чего максимально нагреваются стенки топки, предотвращая теплопотери. На задней стенке мы видим аж 3 уровня вторичного дожига, а регулируется это все ручкой, расположенной слева. Выдвинув ее наполовину, вы подаете воздух на вторичное горение, а потянув до конца, дополнительно подается воздух в колосниковую зону. С помощью этой ручки вы можете регулировать интенсивность горения и настроить под себя оптимальный режим работы. Правая ручка включает систему «Чистое стекло». Данный режим подачи воздуха не дает саже и копоти оседать на стекле, отсекая ее воздухом, подаваемым с верхней части печи камина. Подключение дымохода универсальное, как сверху, так и сзади, диаметром в 150 мм. Снизу на задней стенке расположен приточный патрубок диаметром 93 мм. Он дает возможность сделать подвод воздуха извне помещения. Друзья, а на этом все. Пользуйтесь только правильными отопительными устройствами. Если у вас остались какие-то вопросы, смело задавайте их в комментариях. Всем тепла и до новых встреч!